Всем вологодский привет. Ой, вчерашний выходной день дал мне силы, настроение. Я отдохнул после переездов, недосыпаний. И рад, что сегодня я в этом удивительнейшем родном моем городе, потому что у меня здесь похоронена бабушка, у меня здесь тетя, дядя, папин брат тоже похоронен. И у меня здесь три брата, сестра, племянники. Так что родной мой город, и, конечно же, это город моего самого любимого поэта Николая Рубцова. Так что здравствуй, мой родной город Вологда, и я еду уже петь. Всем хорошего настроения. Дай Бог, чтобы все было хорошо. Вологда, люблю тебя!